сегодня третий рота второго блока проводит боевое гранатометание. Проходит на специально подготовленном рубеже для боевого гранатометания, которое вырано окопом, капониром. Бойцы кидают гранату с положения стоя, после этого принимают положение лежа. Граната! Граната закидывается в соседний окоп, где стоят мишени по которым мы потом можем определить, насколько успешно было гранатометание. Граната! Дистанция приблизительно 20-25 метров. Кидается с укрытия. Техника безопасности соблюдена. Их здоровье в бездом.